Вітаю, друзі! Це країна онлайн. Сегодня наш співрозмовник, представник президента Украины в Крыму Сергій Куницын. Вітаю вас! Вітаю! Перші питання, чому представник Києва сьогодні знаходиться не в Крыму, а тут в столице? Ну, Во-первых, я находился первые 10 дней, которые самые тяжелые были, я находился в Крыму э, с момента назначения, и мне не дали возможности работать, представительство президента захватили 20 автоматчиков, Поэтому мы с сотрудниками вынуждены были работать в режиме онлайн. И тем не менее, все 10 дней, которые я был в Крыму, я работал и с командирами воинских частей, и с международными миссиями, и с послами, и с ООН. И то же самое. А когда я посчитал, что я понимаю, что там происходит, я понимаю, что нужно делать. А сидеть в Крыму и убегать от разъяренной толпы, так сказать, спать там с автоматом под подушкой, ну, я уже не мальчик, поэтому я посчитал, что у меня полное понимание есть того, что происходит, и мне важнее находиться в Киеве, доложить руководству страны, что я и сделал по приезду, поэтому я сейчас вот работаю в таком режиме. Важно, сегодня центр принятия решений переместился сюда. И для меня совершенно очевидно, что в Крыму там по большому счету ни с кем разговаривают. Люди, которые руководят Крымом сегодня, они решений никаких не принимают. То есть все равно э, центр э, э, переговоров это Киев-Москва. Сегодня у вас остается, хоть какие важили вплыву на ситуацию в Крыму, чьи а, чи э, ну, реального контакта больше не осталось? Нет, почему? Я каждый день, вот я только что разговаривал с командиром береговой обороны, замглавкома ОВМС Крыму, генералом Воронченко, я разговаривал с генералом Баланом, командующим территориальным управлением внутренних войск. Я постоянно на связи со своими сотрудниками представительства. Они работают с воинскими частями, с пограничниками, с, с теми, кто там остался верен присяге. Мы оказываем всевозможную гуманитарную помощь. И начиная, так сказать, от простых граждан, заканчивая нашими военнослужащими, которые находятся там на казарменном положении. Что это за допомога, если можно Ну, слушайте, мы, допустим, организовали отсюда поставку медикаментов и, и, лекарств для военнослужащих внутренних войск, потому что многие из них находились на Майдане, есть и, и раненые, и больные, и так далее. Поэтому помощь такого характера, взаимодействуем с тем, чтобы были продукты питания у наших военнослужащих, моральная поддержка. И, естественно, я работаю сейчас в переговорном процессе на официальном и неофициальном уровне с тем, чтобы все-таки находить варианты деблокирования воинских частей и решения вопросов по дальнейшему их пребыванию и по защите граждан Украины, которые остануться громадянами України і не стануть приймати російське громадянство, в тому числі в взаємодії з лідерами меджлісу Кримського татарського народу. Сьогодні є певні експертні думки, що можна було хоча б спробувати, ну, можна не сьогодні, хоча б там декілька днів тому, налагодити повітряне сполучення. Я Чому думаю, не це не я думаю, це неможливо, тому що можуть збити просто вертольоти. Там стоять ракетні комплекси на Ченгараї перекопа. Я думаю, что просто туда... Мы рассматривали это давно, с первого дня, такую возможность. Вы знаете, что ИСАК, наши летчики, перегнали там технику. Военные, транспортные, вертолеты, самолеты. Мы рассматривали такую возможность, я на сегодняшний день не вижу такой возможности. Технически не пустят в воздушное пространство Крыма, а зачем людей подставлять? Сегодня uh, уменьшается количество тех, кто uh, держит присягу, продолжает считать себя гражданином Украины на местах. чи uh, все-таки uh, есть какие там сложности? Смотрите, внутренние войска в Крыму это около 3000 человек. Ни один из них не изменил присяги. Хотя и во внутренних войсках, и в войсках Министерства обороны от 60 до 70 процентов это крымчане. Это очень показательно. В вооруженных силах, особенно в небольших гарнизонах, да, то есть что удалось захватить россиянам? Удалось захватить маленькие гарнизоны, где там по несколько десятков человек, а морпехи, перевалинская бригада, там штаб береговой обороны, туда они не суются, и там э, случаев там, измены родине нету. А есть люди, проблема же еще в чем состоит. В общей сложности я оцениваю потенциал Украины, это около 10 тысяч э, военнослужащих, морских пехотинцев, э, внутренние войска, пограничники. В Крыму. да, в Крыму. Поэтому есть случаи, но ну, с учетом того, что до 60-70% это крымчане, есть случаи, когда они же сейчас определяются, да, допустим, контрактники, у них там семьи, у них там жилье, у них там дома, квартиры. И даже если и переместиться в места другой дислокации, там, не знаю, в Запорожье или в Херсон, Войска в казармы. казармы можно найти, места дислокации найти. А с семьями проблема. Я думаю, что Украина на сегодняшний день не готова предоставить тысячам военных жилье. Людям же надо где-то жить. Но мы, можем это сделать. Да, мы должны это делать. Есть постанова Кабмина. Вчера мы там приняли решение парламента. Но это в один день не решается. Поэтому есть случаи, когда те, кто живут в Крыму и служат в воинских частях, Они там определяються, щоб залишитися в Криму, і їх відпускають, і вони, так сказать, вже там приймають рішення громадянство і по своїй воєнній присязі. Ну, масових таких нет. А, Ну, Україна ж не заохочує людей а, вставати під інші знамени. Чи існують якісь сьогодні механізми, не вже будь-хто зараз в Криму, хто склав присягу, може сказати, все більше не хочу, забрати там, трудову книжку і піти працювати з росіянами. Ну, вы же понимаете, что если человек принимает решение о том, что он решил стать гражданином Российской Федерации и присягнуть там, служить там, как говорят, там в самообороне или в российских войсках, ну, кто его удержит в этой ситуации? зрадник. О да, зрадник. Но это уже вопрос морали каждого человека, понимаете? Вот адмирал Березовский да, нашелся, предал. На, на тот момент вообще ни один солдат, ни один офицер, ни один матрос не предал родину. Смотрите, как держится бельбек. Да? Летчики, казалось бы, они вообще э, в воздухе асы, а на земле они вроде бы как воевать не могут. А оказалось, что воюет, будь здоров. Поэтому в больших гарнизонах, по моим данным, нет таких случаев, чтобы кто-то звагал родину. Прокомментируйте, будь ласка, ситуация с флотом украинским. Чему мы повышаем наши корабли, а не ну затопим их, хоча а почему мы заставляем нацией врагам Ну, я могу вам сказать, что моя, моя твердая позиция, лично моя, о том, что если будет принято решение о том, чтобы вывести оттуда войска, надо выходить так, как из Афганистана 40-я армия, с гордо поднятой головой, с боевыми знаменами, с оружием, с техникой, с БТРами, с БМП, с танками. И даже Путин, выступая там в Москве, сказал, я отдаю честь украинским военным. Так если вы отдаете честь украинским военным, не надо унижать Украину в их лице ниже, чем ее унизили. То если будет принято такое решение, то я считаю, что Украина, Украина должна жестко стоять на том, что если будет передислокация, то только с боевыми знаменами, с боевым оружием, с техникой и с кораблями в том числе. И другого быть не дано. Поэтому это уже, я считаю, вопрос принципа. Что касается держслужбовцев э, в Крыму, насколько э, сегодня с ними ведется работа? Ну, вы знаете, сейчас сложно сказать, потому что каждый, не только каждый день, каждый час меняется ситуация. Поэтому в Крыму тысячи государственных служащих, мы через сотрудников представительства президента ведем работу. И сегодня в консультации с кабинетом министров и с органами власти на Украине, с тем, чтобы те, кто пожелает уехать на материковую Украину, обеспечить их работой в органах власти по профпригодности, будь то казначейство или администрации и так далее. Такая работа ведется ежедневно, постоянно. Цифру назвать очень сложно, потому что она динамично меняется каждый день. Кто-то остается работать в Крыму. А, а ті, хто з'являє і з'являють желання переїхати на Україну, будь-яким оказуватися допомогу. що стосується тих, хто працює з державною таємницею. А, сьогодні знищені документи чи а, якась робота ведеться? Адже сьогодні, ну якщо вже не потрапила до сепаратістів в Криму, певна інформація, вона може потрапити, і це становить ну державну загрозу досить величезно. А в цьому напрямку є якась робота? Ну бізусловно, я можу вам сказати, що. В штабе военно-морских сил Украины документы еще в первые дни были уничтожены, те, которые нежелательны были для попадания. Часть спецтехники была, в том числе, которая работала с режимно секретными вопросами, она была вывезена. И в этом направлении ведется серьезная работа, а из Киева заблокированы единые реестры по собственности через службу реестра государственного, через управление юстиции в Севастополе и в Крыму. И я считаю, что это правильно, потому что сейчас, вы знаете, пытаются собственность национализировать, поэтому то, что реестры заблокированы и все сделки запрещены, сегодня не проводятся никакие нотариально оформленные сделки в Крыму, и такая работа ведется, все заблокировано из Киева, и я считаю, что это правильно. Сегодня люди вашей квалификации и их кто-то э, может почувствовать кормут. Ну я уже 11 лет возглавляю Крымский Киевский Союз ветеранов Афганистана Украины. И я когда был в Крыму, мы провели правление, а это около шести тысяч афганцев, и мы приняли решение единогласно на этом правлении о том, чтобы афганцы встали между войсками Украины и России с целью избежания кровопролития. И наши ребята, ветераны, в Евпатории, в Феодосии, в Симферополе активно взаимодействует с нашими вооруженными силами, то есть вот такая общественная организация, она работает. Мы с Меджлисом взаимодействуем крымских татар. Там авторитет высок. Я немало сделал для крымских татар в свое время. Что касается... Я общаюсь, так сказать, с руководителями городов и районов, с главами. Но могу вам сказать, что пропаганда сделала свое дело и зомбирование, которое велось и ведется в Крыму, оно настолько серьезно воздействовало на психику людей, что Люди, которых там, знаешь, 15-20 лет, с высшим образованием, образованные, они просто, э, такое впечатление, что, я не знаю, там, их или укололи, отзомбировали, они э, свято верят в то, что они говорят, в том, что приедут десятки тысяч бандеровцев, вырезали бы там крымчан, и Россия наш защитник, и э, полки НАТО защищали Майдан. Когда начинаешь говорить, пойдите в магазин милитарист, купите форму натовских солдат и защищайте там кого угодно, они начинают понимать, на самом деле, Психологическое состояние очень тяжелое. Кто-то запуган, кто-то боится, вот. а кто-то свято верит в то, что на них об, обвалится ра, ра, манна небесная. На самом деле психологическое состояние крымского общества очень тяжелое. И самое страшное, что раньше как бы, в глазах крымчан, крымские татары были таким э, вроде как агрессивным э, сообществом, которое чего-то требовало. Сейчас они миротворцы но вбили серьезный клин между славянами. Если раньше никто там русский украинца не спрашивал, откуда ты там приехал и где твоя родина, то сейчас говорят, а ты там в Бандерах, у человека 30 лет живет в Крыму и работает на должности, ему говорят, а ты с Ивана Франковского, а ты со Львова, вали отсюда, забирай семью. Это страшная трещина, которая сегодня клином забита теми, хто сьогодні в Криму та существляють між людьми, І вона не скоро за, за що стосується ветеранів локальних війн сьогодні, ну мов їх можна вважати певним кадровим резервом армії. Но, якщо не воювати, то хоча б консультувати людей. Чи є певна злагоджена позиція сьогодні про ті події, які відбуваються, наскільки активно сьогодні подібні спілки можуть захищати Україну? Но ну, на Украине 120 тысяч афганцев, 120 тысяч десантников, ветеранов и 66 тысяч миротворцев. Мы с министром обороны в постоянном контакте, несколько помощников ветерана Афганистана и спецназа, афганцы. Мы постоянно взаимодействуем. Мы сейчас работаем над тем, чтобы ветераны афганской войны инспекторами поработали в наших воздушно-десантных войсках, войсках специального назначения с тем чтобы оказать практическую помощь и поделиться практическим опытом с военнослужащими нынешними, потому что у них нет опыта ведения боевых действий, и мы активно сегодня такую работу ведем, делимся, взаимодействуем, и тысячи ветеранов Афганистана сегодня будут вступать в национальную гвардию и создавать так называемое ополчение. Поэтому в этом плане ведется очень серьезная работа. На вашу думку, честную, хоть врагить не, что а, крымско татарский народ сегодня в Крыму станет на нашими союзниками, а поддерживаем Россию? Знаете, в Москве не понимают одного, что на генетическом уровне в глазах крымско-татарского народа Москва – это ассоциация со Сталиным, который их оттуда выселял. И никакими деньгами, никакими должностями Подавляющее большинство крымских татар не купишь. Им в отличие от русских украинцев, некуда ехать. Это их историческая родина, они 40 лет жили вообще в изгнании. Поэтому я знаю, что им золотые горы предлагали, они не соглашаются. Найдется какая-то там жалкая кучка людей, есть такие люди. Команда Януковича активно работала над тем, чтобы расколоть крымских татар. Но поверьте мне, это может быть максимум 5% от всего населения, а 95% поддерживают меджлиз. І навіть ті радикали, там, типу Лахабітов і другі, вони прийшли к Джемелів, наскільки мені известно, і сказали, коли у нас общий враг, ми з тобою. Я вам дякую, впевнений, що і Крим ми повернемо, і наших людей там не кинемо. Дякую. Так і буде. Це була країна онлайн. Побачимось.